Всем привет, дорогие друзья, дорогие подруги, здрасте, бритье, здравствуйте, дамы и господа. Много мыслей у меня уродилось после того, как я получил в руки Game Changer 84-го. Были мысли сравнить его и с 0.9 головой, и с 0.9 открытой. И потом даже такие, знаете, лозунги в голове, там старт, там Game Changer, там дарам-дарам. Я видел по комментариям, что даже появились люди, которые ожидали, что сейчас Иванов Game Changer это зачморит, старт, возвысит, и все будет нормально, все хорошо. Нет, ребята, нет, дождетесь. Потом я принял решение, что это вполне себе достойный станок, чтобы сделать на него просто обзор. Без всякого хайпа, без всяких топлений, а просто как на достойное уважение и отдельного обзора изделия, вот скажем так. Потому что независимо от того, какой вердикт будет в конце, положительный и отрицательный по этому станку, я считаю этот станок основным оппонентом старта. И по ценовой категории, и по изготовлению, и, скажем так, наверное, все-таки потому, как он заходит людям. Потому что до сих пор еще нет определенного мнения, этот лучше, этот хуже, этот хуже, этот лучше. Потому что и тот нравится людям. Поэтому в зависимости, независимо от того, что скажет один единственный персональный какой-то индивид, но это достойное изделие, которое будет жить. Это что, заключительное слово? Нет, это начало. Все, вы на крупный план, а я начинаю подготовку догонять, и тем более, что сегодня будет набор совершенно исключительно благодаря Андрею из Черкас. Андрей, огромное тебе спасибо. Вы на крупный план, и я начинаю догонять. Как вы уже поняли, бриться сегодня будем головой Game Changer. Производство компании Разорак. Эта голова у меня совершенно случайно оказалась по культурному обмену. Станок 1.18 я отдал Карену. Он уже составил о нем свое представление, написал в Инстаграме и на форуме. Но у нас Алаверды. Вот эта голова Разорак Game Changer с гапом 0.84. Серийный номер. Но давайте обо всем по порядку. Верхняя плита. Красиво. Следы от фрезы, да, видны, но все сделано красиво. И финишная обработка, по заверениям самой компании, делается той же самой галтовкой, что и у нас, но трехступенчатой. Очень интересно было бы узнать, как они это делают, потому что у нас пятиступенчатая, а у ребят трех. Ну, будем стремиться к совершенству. Нижняя плита. Как вы успели заметить, фиксация лезвия здесь шпинькообразная, здесь нет продольных пластин. За счет того, что на нижней плите выпуклость, а на верхней вогнутость, вот лезвие так и фиксируется. Кому-то это нравится, кому-то нет. Но факт остается фактом, это достаточно действенный метод, и некоторые компании в своих станках все это дело используют. По краям нельзя не заметить очень большие, прям огромнейшие пенооттоки. Вот эта перемычка посередине, ну, конечно же, придает станку некоторую жесткость. Благодаря таким большим протокам вот это, наверное, можно было бы считать ослабленным, если бы не материал изготовления. 319 сталь, как компания говорит, морская. Ocean Steel, или как они там говорят. Ну, ребят, на самом деле нет такой стали. Это просто для образного сравнения, чтобы понимали, что морская вода на эту сталь не оказывает никакого влияния. Нижняя часть, название компании, ГАП, сделано в Канаде, серийный номер. Ну и вот эта вот выточка такая своеобразная посередине, посмотрите. Ручка. Ручку буду использовать сегодня свою, то, что было, булава. Ну, почему ее? Во-первых, они родственники, а рядышком, вы же сами понимаете, что булава это здесь у нас, а у них там это нифига не булава, это совсем другая компания. Ну вот так решили продолжить традицию вэтшейвинга и сделали по заявкам ребят вот такую ручку тоже. А лезвие поставим Paul Silver. Почему? Да потому что, ребята, я, как и многие из вас, очень большой поклонник творчества Сергея, ака небритый ежик.
чувство юмора человека, взвешенность, уравновешенность, мудрость житейская, здравый такой основательный подход ко многим вещам. Мне все это импонирует. Так, давайте, наверное, сделаем, как компания советует. Так, тырс, положим вначале. Вот так. А теперь будем вставлять лезвие. Ну и каждый его рассказ, каждое его текстовое произведение, ребята, меня впечатляет. Ну и вот начитался, как он брился 89-й головой и использовал именно лезвие Paul Silver. И я подумал, а что нет-то? И за одним узнаем, насколько мы с ним в этом восприятии разные или одинаковые, или как вообще что. Вылет лезвия. Я не думаю, что здесь он будет чем-то компрометировать себя, потому что станок мало того, что сделан на ЧПУ, но, как говорит компания, еще с точностью до 0,02 инча, дюйма, что у них там. Ну, если на русский перевести, то это получается с точностью до 0,05, 7-й квалитет. Ну и сбоку. Несомненно, голова более изящная, чем у старта, но она и легче, она весит всего 29 грамм, по-моему, если мне память не изменяет. Вот и попробуем сегодня этим агрегатом побриться. Помазок сегодня будет Big Bruce от одноименной компании Razorjack. Почему он? Да, ребята, решил сегодня просто оторваться по полному. Ну, если станок от Razorjack, то что же помазок-то не взять? Тем более, это один из немногих помазков, которые я искренне уважаю, люблю, отношу к нему трепетно. И я считаю, что если вы думаете о хорошем помазке, это один из, который я мог бы спокойным сердцем порекомендовать, сказать, ребята, берите. Берите, потому что это взвешенный помазок во всем. Он не будет вас массировать, но он великолепно будет сбивать пену и хорошо будет ее наносить. Почему не будет массировать? Ну, не из-за того, что они указывают, что здесь ворс плису. Нет. Скорее всего, из-за того, что плотность набивки здесь, ну, скажем так, не такая упругая, как на некоторых других синтетиках. Но, тем не менее, не спешите записывать это в минус. Это лишь особенность этого помазка, потому что на самом деле за те несчастные 13-14 баксов, которые за него просят, он отрабатывает каждый, мать его, цент. Это просто генератор пены. Это великолепный чудесный помазок, синтетика за небольшие деньги. Его габариты вы уже наверняка видели, и сами понимаете, что с таким, ну просто людям от среднего и выше, и тех, кто любит от души, вольготно, ну просто радость будет работать. Хотя, ради справедливости нужно сказать, у него есть и меньший брат с узлом, по-моему, там на 24 миллиметра, по-моему. Ну, чуть-чуть, совсем маленько поменьше. Вот этим красавчиком мы и будем сегодня сбивать. А что? А я сейчас покажу. Решил не откладывать долгий ящик, и все то, что пришло от Андрея с Украины, Черкасы, решил сегодняшний же обзор и поставить. Потому что, ну, если просто захотелось, а если не просто, ребята, ну посмотрите, что за набор. Это же просто фантасмагорический, не феерический. Это просто обалдеть. Давайте начнем с мыла. Ребята, немецкое. Немецкое, и как я понял по тем отзывам, которые царят в сети, ну просто офигеть, какое мыло. Сама компания на своих страницах пишет, что в принципе-то вот бреясь таким мылом тебе больше ничего не надо, потому что мало того, что оно веганское, но у него в его состав включены какие-то там такие волшебные ингредиенты, которые будут и вашу кожу, и ваш поверхностный слой волос растворять, а кожу тонизировать, чтобы она волос заставляла выпираться. Все, что вам останется, это просто аккуратненько его срезать. Ну, косвенно вот это все подтверждает и стоимость этого мыла, потому что за 60 грамм, сколько там, 15 евро, ну, ребята, это, конечно, да. Это даже алюминиевая банка, кстати, очень хорошая, не оправдает. Ну, посмотрите, какая красота. Так, давайте прям при вас вот здесь вот так тырц. Не хочет, да? Молодцы, просто молодцы. Несмотря на то, что герметично запаянный кусочек, рефил. Ну, ребят, кстати, какой рефил, если он идет от такой банки? Ну, блин, дурман, запах стоит, конечно, просто обалдеть какой. Мыло твердое. Твердое. Да, подтверждаю свои первоначальные догадки, как на распаковке я сказал, что есть какие-то отголоски от мыла дуру.
Но это лишь поверхностно, потому что это первый взгляд, как только вы чуть-чуть на полсекунды, на четверть секунды принюхаетесь подольше, открывается вся остальная палитра, что есть в этом мыле, и это очень приятный запах. Посмотрите, как баночка внутри эмалью покрыта или чем-то, каким-то изолятором, чтобы у вас ничего не окислялось. Ну и, конечно же, бумажка. Я первый раз встречаю мыло, чтобы вот с такую вот мощную инструкцию сопроводительную к нему добавляли. Ты будешь вылазить, нет? Я понял, я понял. Это специально такая мощная бумага на двух языках, по-моему, да? Нет, или на одном. Для тех людей, у которых еще есть какие-то сомнения по поводу этого мыла, чтобы он прочитал, убедился и скорее шел бриться. Вот здесь все прелести этого мыла и описываются. Так, убираем. Lotion. Lotion Aftershave 50 мл, 1,7 унции. Сделана компанией Osmo во Франции. Сама компания чрезвычайно гордится этим лосьоном, потому что, ну даже вот смотрите, вот эта цифра 97,5. Знаете, что она означает? Это то, что в этом лосьоне 97,5% компонентов натуральные. Вот они вот здесь все перечислены. Оставшиеся какие-то несчастные 2,5, там какие-то необходимые связки. И опять же, компания не забывает вам напомнить, что она работает с 1957 года и уже больше 60 лет дарит нам свою замечательную продукцию. Почему замечательную? Потому что компания Osmo французская, и она чрезвычайно трепетно относится к личной гигиене. Но это все написано на сайте. А то, что не на сайте, ребята, ну вот до сих пор я мог только камешки от Osmo попробовать. Ну, по-моему, уже и все. Но мыло еще, говорят, ребята, есть. Вот надо посмотреть, у меня где-то мыло есть. Больше я с их продукцией не сталкивался. Но судя по тому, как вот это все описывается и как это преподносится, ну я надеюсь, что да, французы не звездят. И на самом деле нежно и трепетно относятся к гигиене. Оформлено все это замурчательно. 50-миллилитровый флакон, хорошая полиграфия. Если замочится, не потечет. Все останется нормально, вся необходимая информация и даже больше здесь есть. Ну, конечно, читать большим глазом, потому что так вы фиг что увидите. Пульверизатор закрыт крышечкой, тоже нормально, тоже хорошо. Да, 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 да. Вы знаете, я привык, когда вот такие вещи вижу. Ой. Видели, да? Это просто, ребят, я не умею мурашки по заказу пускать. Они или есть, или их нет. Здесь они, мать его, есть. Запах, блин, что-то песня. Жду не дождусь, как вот эта штука, конечно, поскорее побрызгаться. Ух, заинтриговали. А на этом что? На этом все. Пошли бриться. Я тут решил кое-какие вещи предпринять. Первое, наверное, и самое важное. Это... Я, наверное, перейду на работу в крышке. Объясню почему. Потому что она сама по себе, смотрите, какая. Нет, не то чтобы в основной баночке нельзя было работать. Это даже было бы хорошо здесь работать. Потому что она, смотрите, она глубокая и здесь таким же покрытием, как и это внутри. Но я-то думаю о том, чтобы поставить это мыло на консервацию. Поэтому мы сейчас поработаем, я потом все это сполосну, а там все как было чистенько, так и останется. Почему на консервацию? Пока не знаю, пока чуйка подсказывает, что я его оставлю. А так конкретно как-то не могу сказать. Итак, пришив. Для этого, наверное, просто намочу. Вот так вот. Ну и все. Пока это все кушает, как обещает компания, кожа будет увеличиваться, набухать, выталкивать волос наружу, а у волоса верхний покров хитиновый будет растворяться вот во всей этой субстанции. Что это за кислота там такая, я не знаю, но так говорят. Вот посмотрим, насколько там это будет. Набираем по мазок пену. Big Brews совершенно сухой. Был он на обзоре уже не единожды.
Это тот помазок, которому не нужно доказывать свое великолепие. Он просто встал на определенную площадку и спокойно на ней занимает место. Это площадка лидеров. Влагу убрал практически совсем. Та влага, которая осталась по мазке, я думаю, она будет вполне себе достаточно, чтобы собрать кусочки мыла вот с этого очаровательного кусочка. Здесь же просто намочил и всю влагу вот вылил. Смотрите. Специально перевернул таблетку, чтобы она вот этой вот круглая была вверх. Смотрите, она по форме помазка вот так вот будет обволакиваться. И я думаю, что это только поможет хорошо набрать мыло. А сейчас я считал, ребята, и по моему нескромному разумению, я насчитал именно 50 раз. Вот это 50 раз мы, наверное, на помазке и оставим. На руках практически ничего нет, в руке сбивать не буду. Вот с этой субстанцией мы и пойдем на лицо. Пошли. Не знаю, возможно, немного перечитал описание этого мыла на сайте производителя. И когда вот просто нанес вот так вот в качестве пришива его на лицо, мне показалось, даже чуть-чуть пощипывает. Но вот сейчас это пощипывание даже здесь чуть-чуть осталось. Может быть, это как раз вот те волосы пищат, хитин наружный, у которых разъедается. Посмотрим. Чуть-чуть влаги есть, добавлять больше не буду. Давайте нанесем. На лице хорошо. Запах не ушел. Ну все. Самое время добавить воды. Просто добавь воды. Чуть-чуть. Вот так вот. И вот так. Еще водички чуть-чуть. Посмотрите, как лихо помазок отрабатывает. Если выбирать между просто Брюсом и Биг Брюсом, я бы, наверное, все-таки Биг Брюс взял. Да, вы переплатите, сколько там, 4-5 долларов, но оно того стоит. Ну и плюс ко всему, Пруха, второй обзор подряд, посмотрите, какое мыло. Тут реально есть на что... Господи. Чуть-чуть не дотер, а уже есть на чем поржать. Так вот это вот. Ну давайте попробуем. Давай, геймушка, чейнджерик. Покажи, чего могешь. А ребята, это не порез. Какая-то хрень выскочила, я ее срезал. Ну вы знаете, по первому проходу, но он поделикатнее 0,9. Мне кажется, 0,9 порезче. А здесь, ну, он деликатней, явно деликатней. И тем не менее, мне кажется, вот сейчас по первому ощущению, возможно, потом они скорректируются от второго-третьего прохода, но по первым движениям и вот потому, как он сейчас шел,
мысль крамольная в голову забилась. Вот так вот сейчас завяжи глаза, дай вам две одинаковых ручки, в которых наверху будет насажено с одной стороны 0,9 старт, а в другой геймчейнджер. Ну и чтобы вы угадали, где какая. Каждый ли сможет с первого раза? Вот что-то у них есть какая-то схожесть в бритье, вот сейчас мне так кажется. Ну, я не знаю, посмотрим, что дальше будет. Пена нравится. Пена нравится, и скольжение во время первого прохода было какое-то, знаете, такое, ну, на грани шелка. Что-то вот сейчас такое вот казалось. Посмотрим, что будет дальше. Начинаю понимать, почему некоторым людям нравится вот эта ручка типа булавы. Она удобная, и вот здесь вот в пальцах она так прям как самофиксируется. При всем при том она всегда служит опорой. Вот даже сейчас вот увозюкался в пене, когда она вполне бы сыграла здесь. Интересная штука, интересная, совершенно неожиданная. Ну вот она. Это носогубный легко. Да и было бы глупо предположить что-то другое, потому что видели, какой он изящный, такой весь вытянутый. Так что здесь вот все нормально, все хорошо. Так, ну и третий, заключительный. Вот теперь это запах горной свежести. Вот что-то вот такое. Особенно когда наносишь, и он так... Полное ощущение, что ты окунаешься в какую-то чрезвычайно приятную субстанцию, которая тебя целиком вот так обволакивает и дарит свои какие-то вот положительные вот эти вот флюиды, что там вот это вот есть. Вот какие... Я понимаю, что это глупо, что это не может быть. Но вот ощущение такое. Подскольжение, блин, ребята, лопатой вывози. Вот просто чуть-чуть легонца намочил руку и все.
Все. Все, тут нечего больше скоблить. Чистота и покой. Что же у нас по мазкам-то? У нас по мазкам следующая картина. Да, несомненно, хватило бы еще не на раз. За счет того, что это Big Брюс, а не просто Брюс. Здесь очень большой каркас, среди которого затеряться вот такому количеству пены, как нефиг делать. То есть здесь все в порядке, здесь все хорошо. И посмотрите, какая пена. Благодаря тому, что этот помазок за всю нашу работу коснулся лишь трижды воды, посмотрите, какая она. Это Бюзе высшей пробы. Ну-ка, торчун покажешь. Вот он. Вот, смотрите, видишь, вот стоит как. Оп. Все как в жизни. Опа. Ну-ка еще раз. То есть, ну, ребят, ну о чем тут говорить? Это просто... Ну, вы сами видите, да? Вот. Попробуйте с другой какой-нибудь пеной повторить этот фокус. Я вот то, что вижу, я сейчас сам в шоке. Да ладно, ну ты уже будешь отваливаться, нет? Вот, наконец-то. Вот такая, ребята, пена. Ну, автошейв, компресс. Хорошо, прям... Неожиданно, еще ни один персонаж, который уже был вот сейчас вот в этом обзоре, не показал себя с отрицательной стороны, и все так душевно, прям, знаете, как вот, как вода в сухую воду, так пум, легли, так хорошо, просто, реально хорошо. Надеюсь, что так же еще и продолжится, потому что есть еще автошейв. Ну, судя по тому, как Андрей подходит к выбору вот этих вот предметов, я думаю, что и автошейв не подкачает. Предварительно то, что я запах ощутил, он мне очень понравился. Ну, а как сейчас будет в работе? Ну, давайте. Лямур, тужур, абажур, месье, жан панси жюр, французы, е-мое, не подкачайте. Очень такой прям, знаете, такой прям, ух, такой прям. Ну, давай. Может, я и много это сделал, но это приятно, ребята. Это совершенно безалкогольное. Вообще. Ну, то есть, вот даже вот вообще совсем. От слова ну нету там ничего. Ну, как же это хорошо. Вы знаете, зачастую, чем мне не нравятся гидролаты, потому что вот на их основе, если они здесь есть, почему-то мне кажется, что есть, те автошейвы, которые я пробовал, ну да, вроде бы неплохие, но если, допустим, люди добились определенной композиции флакона, и она тебе нравится, ну то есть ты чувствуешь, да, вещь хочу, давай попробуем, то после нанесения на лицо это начинает дробиться по каким-то отдельным составляющим, и зачастую, не всегда, но зачастую какая-то одна из этих составляющих выбивается из общей канвы и показывает свои потрошка. То есть, ну не то чтобы исподнее, а там, знаете, вот на основе чего-то, там где-то там что-то было сделано, вот оно чуть-чуть раз и проскочило. И вот за это мне гидролаты не нравятся. Хотя понимаю, что в принципе там все мультур, мускулатур, ну, органика. Но все равно очень часто у них это было. Этот продукт лишен этого недостатка. Здесь, вот как запах из флакона, точно такой же на лице. И вот все, что тебе нравилось первоначально, все, что тебе пообещали, оно здесь сбылось. Тебя не обманули. Здесь все нормально. Плюс ко всему, я понимаю, что здесь есть уходовые, и немало этих уходовых. Потому что я их, как тонкое тесто, буквально раскатывал по лицу. Сейчас на руках это все высохло совершенно. Я думаю, что на лице, наверное, секунд через 30-40 высохнет. Потому что это уже перешло в липкость. А поначалу это было просто мокрое. Вы видели, сколько я вылил? Пол-ведра. Приятно. Пока приятно и пока просто обалдеть. Ой, как интересно. Нет, ни в коем случае это не будет парфюмированная какая-то водичка, которая будет фонить на 3 километра во все стороны и шлейф держать 6 часов. Нет, нет.
это именно уходовое, безалкогольное. И именно, скажем так, оно хорошо пахнет. Но я думаю, сейчас вот стоит рядом со мной любимая в полуметре, она вряд ли бы учуяла. То есть я какого-то особого сильного удара здесь не ощущаю. Пока просто 5. Просто 5. Вот за то, как оно используется, за то, как оно выглядит, за свой запах, как наносится, как оно уходит с лица. Ну вот уже в густую липкость перешло, то есть жидкое тесто превратилось уже в упругое. Давайте еще минуту дадим, а потом вернемся к вещам попроще. Big Bruce. Че повторять одно и то же 100-500 раз? Хотите хорошую синтетику с нормальным узлом 26 мм в диаметре? Разорак Big Bruce, ваш выбор. Ты еще не купил Big... А, нет, как? Ты еще не купил Big Bruce? Вот что-то типа такого, да? А, нет, так гордо. Ты еще не купил Big Bruce? Вот покупай, покупай. Хорошая штука, ребят. За что? За 14 баксов? Да о чем тут говорить? Ну, не любите вы такие большие вещи. У него брат есть младший. И он, по-моему, там вообще смешные. То ли 9, то ли 10 баксов стоит. Ну, что-то там вообще. Ну, куром насмех. Молодцы. Молодцы разораки за то, что подобрали такой узел по такой цене за такие деньги. Ну, прям... Вот здесь вот, ну, как бы не очень-очень оптимальное соотношение цена-качество. Да, я понимаю, что те люди, которым хочется, чтобы прям вот помассировало, не будет этого. Но он по-другому работает. Но это не сопля. Это самостийное изделие, которое вот такое, какое оно и есть. То есть это годный инструмент за небольшие деньги, ребята. Вещь, однозначная вещь. Мыло. Gold Dutch. Марк Gold Dutch. Классик. А как оно меня с дуру-то все-таки провело? Вот этот первоначальный запах дуру, который мне почудился, мыло дуру туалетное для рук. Это, знаете, это как вы идете по улице, увидели знакомый силуэт, там, в знакомой одежде, допустим, там красных каких-то тонов, и ты, все, думаешь, ты встретил своего знакомого, бежишь, бам, подбегаешь, а это всего лишь цвет совпадает, а все остальное совсем другое. И ты это точно поймешь, как после того, как откликнул, этот предмет твоего вожделения поворачивается, увидишь глаза, и ты поймешь, что это не она, это совсем другая. Гораздо загадочнее, таинственнее, гораздо интересней. Здесь вот это вот первоначальный легкий такой морок дуру, это всего лишь недостаток моей фантазии. Она у меня настолько убогая, что первое, что вот оно подобрало там в кассу, бумс, выдало, вот чек, получите дуру, да хрен-то там, нифига это не дуру. Это настолько глубокий, настолько хорошо подобранный, настолько изысканный аромат. Но вот если был бы парфюм вот именно такой линейки, я бы с удовольствием его носил. Это трудно описать. Его не запихаешь ни в растительные, ни в океанические, ни в деревянные, то есть древесные, ни в какие-либо другие. Одно для меня понятно, что это очень манящий такой запах. Он очень интересен. Интересен настолько, насколько, вот знаете, вот даже не ожидаешь от мыла, потому что мыло, ну что, ну хороший, да, хороший. Ну там чуть-чуть в нем поковырялся, хороший. Но, как правило, ты начинаешь разбираться, копаться, ковыряться в запахе только жидких, автошеев, лосьон, парфюм. Вот там ты начинаешь копаться в мыле, как чаще всего ты воспринимаешься фоном, и на составляющие нет желания разложить, а здесь оно появляется. Здесь интересно его разложить, потому что это богаче, чем обычный запах для мыла. Каждый раз, когда я нюхаю, я там чувствую одинаковый общий фон, который мне чертовски импонирует и который мне очень нравится. Но каждый раз наряду с этим я вылавливаю новые ноты. То ли это древесное, то ли это пряное. Здесь нет какой-то направленности мускуса. Здесь не будет каких-то восточных пряностей, нет. Здесь, наверное, больше что-то вот от гавайских прерий, наверное. Ну, кто знает, тот понимает, где Гавайи, а где прерии. Ну, от прериев здесь есть, и от Гавайев здесь есть тоже. Так что я вас поздравляю, наверняка где-то есть и гавайские прерии. Ну, это, блин. Ой, как вкусно. Обалдеть. Запаховая составляющая в этом мыле лично для меня на 8. Просто на 8.
За все, за вкус, за загадку, за то, что несет вот настрой вот этот, понимаете, только вот такой радостный кутенок какой-то, вот по кайфу, реально по кайфу. Во всем остальном, ребята, я даже думаю, что истинные ценители, коих на канале у нас немало, и которые в мыле разбираются 100-500 круче меня, и которые мыл видели в 100-500 раз больше, чем меня. Ой, и кто русский язык знает больше, чем меня тоже. Так вот, там ребята недавно фотки приводили, где там, я не знаю, ну килограмм 500 по стенкам в стеллажах развешено. Я думаю, даже они не докопаются до этого мыла. Не до чего. Просто реально не до чего. Вот в моем понимании я был бы удивлен, если бы кто-то пришел и сказал, а вот в этом мыле что-то вот так вот не так. Ребята, если такое есть, я этого не нашел. Реально не нашел. Набирается элементарно. Если за 50 оборотов я смог прилично побриться, да плюс еще и на помазке сколько осталось. Ну, смею предположить, это достаточно экономичное мыло будет. По скольжению вопросов не было, потому что после того, как вот эту вот тугую, такую, знаете, бальзамическую слива безэшную массу ты наносишь на лицо, станок, он не вязнет, он по ней, знаете, как на салазках, так вот так вот приятно было. Реально. Да, в некоторой степени, вот после того, как ты прошел станком, прям на руку чувствовалось, есть, ну густо. Но если ты возьмешь инструмент или пальцы, в воде его так макнешь, и так гуляй, ты иди там сколько хочешь, там этого еще навалом будет. Это просто с водой я тут не добрал маленько, да и все. Тут есть все, о чем можно мечтать, ну, кроме маленькой цены. Потому что 15 евро за 60-граммовую таблетку, ну это, ребята... Но это не дешево. Второй обзор подряд уже такие недешевые мыла идут. Но если вот за норвежцев, допустим, у меня душа пела, но знаете, не было чего-то такого внутри, там какая-то вот такая маленькая сучка не сидела там и не шкрябала. Блин, Иванов, оставь, не, все, моя прелесть. А с этим сидит и нашептывает, я никому это не отдам. Андрей, спасибо тебе огромное. Это я оставлю себе. И даже если не пойдет на обзор, время от времени я буду подходить и ощущать аромат этого мыла. Ну а если даже вдруг до обзора это дойдет, я с удовольствием его еще раз вам покажу, потому что мыло шикарное. Просто шикарное. И было бы интересно попробовать мыло других линеек. Это классик, что там еще у ребят есть. Ой-ой-ой. Если они мыло такое делают, а что ж они делают все остальное? Ребята, вещь, однозначно вещь. Если кто-то что-то хочет интересное, из ряда вон, чтобы вас выбило из колеи повседневности и попробовать что-то вкусное, я думаю, что вот на это мыло можно посмотреть. Вполне себе. Это не уровень финнов, это не уровень всего того, что вот было за последние там 1,5-2 недели, за месяц на обзоре. Я думаю, что это как бы... Вот Финфлеер или как Фиджер, и вот это, наверное, все-таки коллеги по цеху, где-то рядышком. Это вот такая вот работа, в моем понимании. Очень достойное мыло. Я не заметил, что оно там что-то там разъедает, с кожи что-то делает, что волосы выходят. Я этого не заметил. Я просто заметил кайф от работы с этим мылом. Вот здесь он реально ощутимый. Хорошая штука. Все. На лице ничего нет, ни липкости, бархатистость, но я бы еще, вот скрипучесть есть, вот это есть, да, есть. Я бы дал еще маленечко подсохнуть, пока классная штука. Ребята, да, собственно, всю оду-то я уже спел про это, поэтому остается только поставить вердикт, годен. Я бы этому продукту поставил 6. 5. За все его составляющие, как оно работает, и отдельный балл за чрезвычайно демократично, ненавязчиво, шикарно вкусный запах, аромат, который не будет вас сбивать с панталыку, который не будет вылетать на 1,5 километра вперед, но который в момент употребления или, допустим, любопытства прямо из бутылочки, он вам раскроет всю свою красоту, всю вот эту палитру. Очень интересная штука. И прям, ну, по уходу вам, да, зачет, однозначно зачет. Хорошая вещь. Станок. Я благодарен небритому ежику. За все благодарен. За то, что он есть. За то, какой он. За то, что он делает. За то, что он к миру относится так,
как мало кто из нас относится. Вы думаете, у него все хорошо, что ли? Я больше чем уверен, что у этого человека тоже есть свои трудности и свои какие-то беды, печали, свои радости, горести. Но все-таки этот человек находит в себе силы так относиться к миру. Не так уж часто мы с ним общаемся, но каждый раз, когда я захожу на его сайт и читаю описание чего-то, ребята, ну у меня прям душа поет. Потому что ну, вот такое беспредельное чувство юмора, ну где вы еще найдете? Вот у меня такого нет, а у него есть. Я больше чем уверен, что у него и терпения больше, чем у меня. И может быть даже житейской мудрости. Ну хотя мы с ним примерно одного и того же возраста, но тем не менее так с юмором относиться к тому, что он делает и вообще к жизни кругом. Ну, ребят, это дорогого стоит. Дорогого. Немногие так из нас умеют. И порой частенько, когда, знаете, настроение так не очень, я зайду специально что-нибудь почитаю, настроение поднимается, ну и вроде как отпустило. И в этот раз, когда я зашел и почитал за Game Changer 0.84, увидел, чем Сергей брился, там Пол Силлер, думаю, ну я даже не сомневался, я тоже его поставлю, нормально. Что же дало мне это бритье? В этот раз, не пойму почему, но чуть-чуть разнес левую сторону, хотя, по идее, она у меня держится дольше всего. Ничего хорошего от сегодняшнего бритья я не ждал, потому что, на мой взгляд, Game Changer 0.84, он такой же станок средней агрессивности, как и 0.9 плита у старта. Я же забыл тут полиуретановое колечко, и вот сейчас раскрутил. Так вот, нас прервали. Это не моя любимая категория станков. Это мне или агрессивный, или мягкий. А вот с этими у меня почему-то все время какие-то нескладухи частенько случаются. Ну, впрочем, вот сегодня то, что я получил, я считаю, что это абсолютный минимум из того, что я мог получить, бывало и хуже. Поэтому я считаю, что я побрился нормально. Разраки сделали годное, классное, хорошее, интересное, на мой взгляд, неплохое изделие, к которому придраться, да я бы, наверное, даже и не стал бы. А тут, по сути-то, не к чему придираться. Ну, тот некоторый пафос, которым ребята заявляют у себя на сайте, что вот там мы сделаем на станках ЧПУ там, с точностью до 0,02 дюйма. Ну, ребята, ну это всего лишь, по сути, это констатация факта. 0,02 дюйма, это ну, наш допуск 5 соток. Вот. Ну давайте у нас, допустим, Home Light Shaming напишет с точностью там 5 соток. И что, кого-то удивишь, что ли? Да нет, это нормально. Как ребята вот объяснили, это примерно 7-8 квалитет. Ну то есть вполне себе. Ну, а люди об этом просто сказали. Так это нормально, что сказали. Несколько меня удивило то, что они здесь не полируют в зеркало, а делают обычную полировку. И как они говорят, на вибро станке, ну это голтовка, в 3 этапа. Вот в 3 этапа меня удивили, потому что у нас-то в 5 этапов, а у них в 3. И мы еще пока вот такого не достигли. Но мы еще не остановились, мы еще идем по этому пути, мы еще будем двигаться. Так что это еще не конец, это начало. Ну ладно, хорошо. Но вот как он сегодня побрил, мне понравилось. Не понравилось. Я даже сходство с 0.9 от старта нашел. В чем-то оно там есть. Вот так неплохо он шел. Я не буду его ругать, потому что его ругать не за что. Это еще один годный инструмент в нашу с вами копилку. Это еще одна вариация нашего с вами будущего. То есть каждый человек, который захочет посмотреть тебе что-то, какой-то инструмент, это еще одна возможность выбрать хороший инструмент. Вот этот я мог бы рекомендовать спокойно, легко. Потому что, ну, тут плохого ничего нет. Я здесь плохого ничего не вижу. Цена, нормальная цена. Там не полных 60 баксов. Ну ладно, у вас там еще транспортировка будет, то все, 5-10. Ну пускай это выльется в 70-75. Ну что это, за нержавый станок деньги что ли? Да нет. А если будете голову отдельно брать, ну я так вот не смотрел, там посмотрите, возможно голова отдельно еще и дешевле была бы. Так что тут по ценнику нет. 319 сталь. Ну это же хорошо. Это хорошо. Да чего тут докопаться? Ребята, если я вдруг что-то пропустил, и если из вас кто-то знает, до чего тут можно докопаться, будь ласка, напишите в комментариях, пожалуйста, потому что я не нашел. Здесь все нормально.
И глупо с моей стороны было бы устраивать какой-то баттл и сравнивать два хороших, два нормальных, два годных изделия, допустим, старт 09 и этот. Но это можно сделать только ради хайпа. Вот так, чтобы, знаете, что-то там поднять, просмотр или еще что-то. А так вот, по идее, ну, вот в моем понимании, вот сейчас, не пробуя их одновременно, но они примерно плюс-минус одинаковые. Но это подтверждаете косвенно и вы. Потому что кто-то лучше выбривается 0,9, кто-то лучше выбривается 0,84. То есть тут единого мнения быть не может, потому что мы все разные. На вкус и цвет фломастеры разные. Совершенно. Хорошая штука. Удивлен. Спасибо Карену, который подогнал мне эту штуку на посмотреть. И тут я удивлен еще по одному моменту, потому что Карен — это тот человек, который на протяжении последних 1,5 лет ежедневно брился 41-й головой, но бросил это делать, потому что в последнее время 41-я голова стала приносить ему некоторые неудобства. И на замену 41-й пришел Game Changer 0.84. И вот только после того, как он мне позвонил, мы с ним поменялись на время, я ему отдал свою 1.18, он отдал мне свою Game Changer 0.84. Я услышал, как он отзывается об 1.18, вот тут я маленечко подофигел. Потому что, ну, с моей точки зрения, 1.18 и 0.9, он же Game Changer 0.84, ну, трудно сравнивать. Но после этого Карену 1.18 показался чрезвычайно агрессивным. Я могу лишь догадываться, что, может быть, просто после этого тот ему показался агрессивным, но может быть. Может быть. В моем понимании 1.18, ну, чрезвычайно дружелюбный станок. Ну, в любом случае, каждый из нас имеет право на свое мнение, и мнение Карена я понимаю, уважаю, но это его мнение, не мое. Все. На этом, ребята, разрешите с вами попрощаться. Добра, счастья, радости. Берегите себя, берегите своих близких. Дай вам Бог здоровья. Ну и я чертовски рад, что на сегодняшнем обзоре я могу вам еще показать какую-то вариативность, к которой вы, каждый из вас, может прибегнуть и в поисках чего-то интересного, чего-то вкусного и чего-то кайфового для себя. Каждый из сегодняшних присутствующих вот на обзоре предметов этого достоин. Да, не все из них недорогие, есть которые как крыло от Боинга, но тем не менее они хороши. Брать, не брать, как всегда, решаете вы сами. Все, пока-пока, до новых встреч. Донат, репост, лучше донат. Нет, что сказал? Нет. Репост, лучше доната. Маленько запутался. Все, пока-пока. Ну и до следующего бритья. На следующее бритье будет, наверное, станки от Яков. Ну а дальше наконец-то пасочка. Хоть маленько попробуем. Или шаветочка. Ну посмотрим, что. Все, пока-пока.